Смотрела Таня, я познала Василия по кроссовкам. Он лежал здесь на ступеньках, а в самом низу, там лежало еще тело человека. А серый так и держал меня на прицеле. Здесь вот мы похоронили Василия. Я проживал в, в будинку со своими батьками, до которых я приехал э, на портдоги. Карантину коронавірусу приїхав з Херсонської області, де маю власний будинок. Я не мав сертифікатів, які дозволяв би мені повернутися додому. І батьки запропонували мені оселитися у них на деякий час. Так от іменно вот в цій локації знаходилися. Э, перший під'їзд, другий етаж, там у них був штаб. Солдати знаходилися в підвалах і э, в квартирах. Причем, э, на криші снайпери. До речі, мені вдалося зберегти свій телефон, на який я фільмував і документував те, що можна було задокументувати і зафільмувати. А російським воєнним я пред'являв розбитий вже телефон, який знайшов на вулиці. Їх багато тут валялося, бо відповідь: в мене немає телефону, вона не восприймалась ніяк. У сусіді була табличка «Люди» і на моїй двері табличка «Люди». Они постучали, я сделал вид как бы, что ну, я не возле глазка стою, а как будто бы иду, там, откуда-то из комнаты, реагировать на, на стук. Я подошел и сказал, что кто там, они говорят, откройте, откройте дверь. Я говорю, мы не открываем, уже комитетский час, мы никому не открываем. Они говорят, если вы не откроете, мы сломаем дверь. Я понял, что ну, деваться некуда и сделал, открыл ключом, они зашли, э, зашли вдвоем, э, в общем-то мама лежала э, на моем месте, потому что под мамой находился арсенал, у меня был с этой разбитой колонной, мы понатаскивали там все, что только могли. А они зашли, открыли шкафы, там пооткрывали и говорят оружие, э, оружие и символика. Ну, э, Говорю, у, у нас такого ничего нету. Вот. Они посетили фонариками, заглядывали в шкафы. И он написал на двери осму. И стрелку такую, ну что, квартира осмотрена, все типа в порядке. Я знаю, что эти солдаты одного звали Константин, а второго звали Данила. Той випадок, коли я побачив вбитого цивільного, і це був не просто о, якийсь незнайомий мені чоловік, це був мій сусід. Його звуть, звали Василь Іванович Недошківський. Василь затримався під час комендантського часу. І е, ми закривали на ніч е, двері. А тут я постучався до Тані і сказав, що я йду закривати на металевий штир. З вами все добре. Вона сказала: Василя, нема. За п'ять хвилин я почув, як е, стукнула двері, і спустився з другого поверху на перший, щоб сказати йому, що ти робиш, де тебе носить. Ми хвилюємося, і двері не зачинені. Але е, вони захлопнули за ними, і в той же час я почув, як грюкають у двері. Ну, можливо, це прикладами вони били, але це не кулаками чи ногами, такий гріх був достатньо сильний. І я почув, як Василь відповідає: сейчас, сейчас я відкрою. Я зрозумів, що мені там робити нема чого. І повернувся бігом у свою квартиру і зачинив двері. А далі я спостерігав у глазок і я чув, як на першому поверсі якісь люди ну, кричать, і вони нецензурною лайкою. І я зрозумів, що ну Вася в в халепу. А Вася щось відповідав, що саме я не чув, але це був його голос. Ще через декілька хвилин. Я побачив у глазок, що підіймаються солдати. Вони постукали в двері, їх було троє. Це був так само Костік і той Данило. І з ними був третій. Він був дуже знервований. Ну, такі навіть я би сказав, що це був психічно ну, неадекватна людина. І Він був старший за цих хлопців. Я не знаю його ім'я, його обличчя було відкрито. Он сказал, пошли мне, пошли. И вышел он, за ним следом я, а эти солдаты остались на, на этаже. Я увидел Васю, он лежал лицом вниз, и я думал, что он убит уже. Была кровь, и я видел выбитые зубы. И он сказал мне, солдат этот серый, он сказал, бери его и выноси на улицу. А Вася креп, ну, большой, около 100 килограмм, и я под, пытался его поднять и говорю, что этому, я один не смогу. А он тогда наставил на меня автомат, передернул затвор и говорит, тогда вы ляжете вместе. И я снова вернулся к Васе, под грудь его поднял и, и увидел, что он как-то захрипел, что он живой. Я говорю, Васечка, давай помогай мне, я сам не справлюсь. Хоть...» ну, и он как-то так действительно ну, то сделал движение ног, и мы вот так вот в обнимку Вася впереди вышли на улицу, и я посадил его на скамейку. Он был, и он было все лицо у него разбито, но он что-то пытался сказать. Но это было какое-то такое бульканье кровь изо рта, вот эти пузыри. И я ему сказал, Вася, молчи. А к Серому обратился, снял шапку и сказал, это мой сосед, я его знаю, не убивайте, он хороший человек. А я сказал, если вы верите в Бога, не убивайте его. Он говорит, да, мы верим в Бога, мы его не убьем. И в этот момент спустились солдаты, а Серый так и держал меня на прицеле. И Серый как-то отвлекся, он что-то или кого-то увидел, или что-то, но он... И опустил ствол и отвернулся я не знаю что он увидел в это время я ощутил удар локтя в бок и тот который называл себя костя он сказал мне в квартиру быстро я туда заскочил больше они ко мне не приходили но они вернулись с василием Провели обыски и нашли у него, насколько я понимаю, оружие. И в конце концов они через какое-то время ушли э, и увели с собой Таню и Васю э, и собачка у них маленькая пекинес. Таня вернулась на следующий день утром. Она была, в, ну, я поздоровался с ней, э, а она была в состоянии в шоковом таком. Э, кстати, собачка вернулась раньше, Таня. она бегала по этажу, вверх-вниз, вверх-вниз. Я думал, ну, раз собачка бегает, значит, и Таня сейчас подойдет. Но Таня не было где-то до обеда. В обед я увидел Татьяну, поздоровался с ней, спросил, где Вася. Она в шоковом состоянии не ответила мне ни на здравствуйте, ни на то, что где Вася, что с тобой, как. Вот. Но она уже была не в плену. Потом, позже, она рассказывала, что ее в разные комнаты, ее завели в штаб. Вася был в одной комнате, штаб находился в квартире на втором этаже, дома, на фоне которого идет видеосъемка. И она сказала, Вася был в, один, в одной комнате, ее отвели в другую, она попросила не связывать ей руки, хотя ей попытались это сделать. Она говорит, я ничего не сделаю. И командир, командира звали тоже Вася. Он увидел ее руки, а у нее руки, ну вот такой вот, как бы сказать, крестьянской женщины что ли то есть они там не следов маникюра и достаточно такие вот ну, перепачканы это все время сажа чайники эти копать костры командир по имени василий он приказал солдату сказал волос ее головы не должен упасть и ушел солдат дал ей сигарету и чай стаканчик чая она до утра просидела и утром ее отправили домой. И вот она рассказывала, что это было очень жуткое состояние, потому что с Василием она не пересекалась, не разговаривала, в разных комнатах находились и вообще она не разговаривала больше, кроме как с командирой. Дистанция ⁇ это дистанция ну, около 50 метров от подъезда, где находился штаб, до подъезда, где проживает Таня. И она говорит, я все, каждый шаг, я чувствовала, что ну, прицел, вот, я под прицелом. И в любую минуту вот это ощущение, что э, ты идешь в неизвестность, и в любую минуту это может все оборваться. 31 числа, когда ушли э, русские солдаты, э, то одна из наших тоже соседок, увидев Таню, сказала, что вот в парадном, вот в этом, не в парадном, а вход в подвальное помещение там лежат два тела. И она говорит, посмотри, может быть, это Вася, потому что она знала, что Вася исчез. Посмотрела Таня, я познала Василия по кроссовкам. Он лежал здесь на ступеньках, а на самом, в самом низу, там лежал еще тело человека. Но они лежали лицом вниз, и по лицам никак опознать нельзя. Василия узнали по кроссовкам. Он до войны накануне купил новые кроссовки себе. Василия мы подняли сразу и временно захоронили в полисаднике дома. Вместе с еще мужчинами, тут, которые еще оставались. А проходили солдаты ВСУ, мы сначала копали братскую могилу, думали, что и второго, второй был неопознанный, он лежал лицом вниз. И только через еще, по-моему, три или пять дней приехали полицейские, которые Сдернули с помощью каната неопознанное тело второго мужчины с места, увидели, что никаких гранат под ним нету. И после этого мы подняли его наверх. Позвонили предполагаемым родственникам, и те сказали, что у парня на грудину татуировка. Разрезал ему одежду и увидел, что татуировка действительно есть. Тогда знали наверняка, что это Игорь Игоревич Литвинов. И сообщили его родным, друзьям, ну и похоронили его в отдельном времени, похоронили, потому что знали, что ну, это не похороны, но ну, надо было как-то защищать просто тела, чтобы не было животные, вот это вот все кошки, собаки, крысы. Здесь вот мы похоронили Василия. Видите, немножко так земля просажена. Так вот я снимал на телефон угу. то, что могло быть снято. И это, ну, поверьте, был не селфи, просто документ о том, что Василий там не убит осколком или там не, не свалился где-то с какого-то этажа, а то, что он был именно замучен и лютую смерть он принял. Еще через 10 дней полицейские прибыли для эксгумации тел и эксгумировали, составили документы необходимые, потом... Автомобиль с отметкой груз 200 забрали на экспертизу, и после этого уже были похороны на цивильном кладбище родственниками этих ребят.